ефірі СТС, інформаційна програма Погляд, сьогодні говоримо про початок набору до патрульної поліції у місті Суми. Непересічна подія для нашого міста і для сумчан. Для цього ми запросили до нашої студії обговорити це питання громадського активіста Єгора Губенка. Пане Єгоре, вітаю вас у нашій студії. Добре. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження від того, що ви побачили у суботу. Я знаю, що кількість заявок уже росте, ну доходить до тисячі. Які ваші прогнози? Скільки їх може бути? Який може бути конкурс і, взагалі, як? сейчас организован этот процесс? А, ну, процесс организован так же, как и во всех больших городах Украины, в которых принимали заявки. То есть есть два варианта подачи заявления. Это первое, это подача заявления. Непосредственно в бумажной форме это происходит в библиотеке банковской академии. Второе, это возможность заполнить ту же регистрационную форму в режиме онлайн. А на первый день, когда был день открытия 7 числа в субботу, было заявок. 600, 776 штук. А вот сегодня второй день, я думаю, уже за тысячу, естественно, пере, перешел. Сегодня рубеж. третий, так? Чего неделю третий, был да. выходной у них? Не-не-не, в, в воскресенье был выходной, и прием заявок они осуществляют только в будние дни. Ну, суббота была, поскольку как бы открытие, поэтому в этот раз был нестандартный вариант в субботу. А вот, значит, Непосредственно сам процесс, ну, то, что я видел на открытии, организован хорошо, довольно-таки просторные комнаты, там большой зал, все, в принципе, хорошо, так все, уважительно хорошо, я понаблюдал за этим всем делом, а вот, то есть людей было довольно-таки много, молодежи было много на момент открытия, поэтому, я думаю, так как в среднем по всем городам большим было где организуется этот конкурс порядка 15-20 человек на место. Поскольку у нас 300 человек, можно посчитать то есть до 6 тысяч, 5-6 тысяч, я думаю, будет заявок. Это я, так... я надеюсь на это. во всяком случае, чем больше будет заявок, тем я считаю, конкурс будет успешным. Ну так, до 30 числа еще есть час. А, да, еще три недели надо. для того, чтобы подать, есть у заявителей три недели, поэтому можно не спешить, не бежать, но все-таки заявку подать необходимо тем, тем, кому это, тем, кто желает поступить в ряды патрульной полиции, национальной полиции Украины. Вот, поэтому время еще есть, надо, надо работать над этим людям. Я знаю, що ви з самого початку цієї кампанії, як тільки вона задумувалася, ви активну підтримку інформаційну да. виявляли і в соцмережах підтримували і спілкувалися да. з людьми. Угу. Скажіть, будь ласка, чи можна це сприймати як громадський контроль над набором до нової поліції, чи взагалі як ви позиціонуєте себе у цьому процесі? В принципі, так. Да. Я це розглядаю як общественний контроль. А во-первых, Я считаю, что чем больше будет количество претендентов, тем больше вероятности того, что этот конкурс пройдет успешно в нашем городе. А, Во-вторых, к сожалению, был такой некий информационный вакуум. То есть у людей было общее понятие на предмет того, что сколько будет набирать людей, да, там, как будет процесс организован. Но каких-то конкретных вопросов, в том числе и по процессу дальнейшего работы, по процессу подготовки после конкурса, отбора, у людей не было. Ну, я как бы постарался собрать эту информацию, аккумулировать, а, пообщаться с людьми, которые уже служат в национальной полиции в других городах, в патрульной службе, вот, и предоставить эту информацию людям для того, чтобы как бы дать какой-то мотивационный толчок для них, для того, чтобы те молодые люди, которые а, могут, в принципе, при, привнести вот в эту патрульную поли полицию положительные черты, чтобы смотивировать их на поступление туда, вот. Ну, я много, в принципе, встречался и лично с людьми, приходили с группами людей, просто лично с людьми, чтобы объяснить условия, чтобы развеять, потому что многие еще даже до начала конкурса было, ну знаете, у нас в стране любят зараду, да, и вот, вот, вот это вот развеять у людей в, как бы полное неверие в результаты конкурса. То есть, ну я не идеалист и я допускаю э, возможные проблемы в проведении конкурса. К сожалению, как такового э, общественного контроля процесса проведения конкурса нет. То есть нельзя там прийти сесть в комиссию. А, там, на периоде психологических тестов либо общего тестирования и сидеть смотреть, почему выбрали Иванова, а не Петрова. А, Но ну, тем не менее <coughs> а, кандидаты, в, которые подаются, одной из целей вот этой всей программы было не только мотивировать людей, а в том числе и дать возможность людям, поскольку город, ну хоть еще областной центр, он у нас небольшой, все друг о дружке, знают, дать возможность людям устроить вот некий коннект между приемной комиссии и человеком, который может располагать какой-то информацией каком-либо кандидате, чтобы как бы этот человек знал, куда обратиться и эту информацию в дальнейшем передать службу внутренней безопасности, как это рекомендует нашу воды для того, чтобы получали более развернутую информацию, поскольку комиссия непосредственно, которая проводит отбор, это все украинская комиссия, да, и они в принципе о людях, которых которых они отбирают, они ничего не знают, кроме как их данные, данные и результаты их Тестування. Ось ми побували на урочистому mm -hmm. відкритті цього всього процесу, наша знімальна група спілкувалася із багатьма людьми і ось е, проскакує така думка у деяких людей скептично, що, е, мовляв, там уже всі місця чи куплені, чи розписані під своїх, і що це все ну, лише зовнішня така пишність і зовнішня сторона процесу. а Насправді все вже. No, смотрите, процес, ну, смотріч, оскільки процес треба розуміти, багато люди путають вші. как таковое реформирование всей национальной полиции и вот этот набор именно в патрульную службу. То есть тут речь идет исключительно о патрульной службе. Поскольку весь процесс, друг, процесс реформирования оставшейся части национальной полиции, это будет переаттестация, то тут э, пошли именно по пути полного нового э, проведения конкурса. По статистике по Украине старых э, людей, которые работали в органах МВД, до 10%. Единственная из ряда вон ситуация в Николаеве, там 25%. А, там был большой скандал по этому поводу. И выступления на телевидении до сих пор люди как бы активно а, пытаются как-то обжаловать результаты этих конкурсов одна из самых основных проблем в проведении этих конкурсов в том что кандидату имеют право отказать без объяснения причины это первая вторая проблема это то что нет открытого доступа а, к данным а, этого конкурса то есть кто какой из каких кандидатов к, э, получил какую оценку на тестирование либо какие физические нормативы показал и так далее вот, то есть, вот есть такие проблемы. Ну, я как бы, я человек, проживший всю жизнь в Украине, тоже скептич. у меня есть доля скептицизма, но при этом вот та статистика, которая есть по другим городам, дает мне определенную долю оптимизма в наборе именно в патрульную полицию, потому что, ну, было бы странно, что в других городах по Украине старые сотрудники составляют 10%, а в Сумах там будет 50 и выше, да. Поэтому, как бы, у меня... У меня есть большая более доля, доля скептицизма по переаттестации исследователей и прочих работников национальной полиции. То тут я более оптимистично смотрю на этот вопрос, если честно. Думаю, что конкурс более менее будет проведен успешно, хотя я вполне себе допускаю, что будут желающие и будут попытки каких-либо незаконных действий и фальсификации этого дела. Вполне может быть. Но не думаю, что это будет системно и прям валом. Это будет вы говорите, что общаетесь с полицейским из всей Украины ага. в других местах, які выникали проблемы, какие-то на этапе сбора заявок, и потом реализации, обучения, Да, в принципе, у людей службы. не было никаких проблем. Единственное, где я столкнулся с таким откровенной критикой и пессимизмом по этому поводу, это вот в Николаеве с теми людьми, которые я поговорил. Но это были не действующие сотрудники, это те люди, которые не прошли отбор. А Те работники, которые с которыми я общаюсь, в принципе, это Львов, Одесса, Киев, Харьков. А в принципе, вот все гладко прошло, все нормально, да, вот как вот расписано, люди подали заявление, им пришло приглашение, они пришли, прошли этапы, прошли. Тестирование прошли психологические, прошли физ нормативы, сдали, прошли собеседования, и в принципе, как бы их назначили. То есть, у них сейчас да, есть определенные проблемы. Но, во всяком случае, вот на уровне там, Киева да, были проблемы во взаимоотношениях между новыми патрульными полицейскими и начальниками. А, ну, во всяком случае, люди эти вопросы решают и решают довольно-таки быстро. С помощью сейчас, сейчас назначили новую главу полиции национальной, да, а плюс Зама назначили очень хорошего Фацевича. Как бы проблемы, в принципе, даже в, в процессе работы их решают, а, когда они обращаются. Ну, потому что проблемы будут, потому что верхний аппарат пока остался тот же. И этому верхнему аппарату очень сложно сталкиваться с этими людьми, которые верхний аппарат привык к работе в рамках плана выпол... и полиции, и ППС, и милиции, и ГАИ, и ППС, то... ну, а эти люди они так не привыкли работать. Это молодые люди, которые, в принципе, хотят вот, выполнять функции полиции, то, что она должна делать. И, естественно, возникают проблемы. Но в плане отбора никто так не жаловался, вот, кроме вот, Николаева. Там была довольно-таки большая проблема, но ну, там 25%, я же сказал, прошли. То есть, там, скорее всего, там были какие-то проблемы в Николаеве людей. А за вашу информацию, чему так мало, ну и за вашим спостережением, почему а так мало милициантов проходят у полицейские службы и куда дальше они идут, как складывается их доля, если они уже не прошли у новые а, Ну, как бы, во-первых, 7 числа вступил в силу новый закон о национальной полиции, то есть все сотрудники милиции, они были, они и до этого сотрудники во многих городах были выведены поза штат да, то есть если человек не проходит конкурс национальной полиции, он просто увольняется из патрульной полиции. Почему такое мал малое количество людей, представителей МВД? Ну, тут, в принципе, не мое наблюдение. Тут результаты работы нашей милиции за весь период независимости. Далеко ходить не надо. Все мы видим уровни, все мы видим уровень доверия на уровне 3%, если я не ошибаюсь, который был до этого. И вот, в принципе, результаты, потому что люди, в принципе, не, ну, эти люди, они не, не, не подготовлены к работе и к выполнению функций полицейского непосредственно. Ну, пусть милиционера, неважно назвать, то есть непосредственных правовых своих функций. А, потому что, ну, стоять с полосатым жезлом и собирать дань – это одно, а выполнять функции патрульного полицейского ⁇ это сложная работа, на самом деле. Да, это, ну, это ночные смены, это постоянные конфликтные ситуации все время. А вот, поэтому эти люди зачастую не готовы. А вот, и поэтому, я думаю, такой малый процент их и есть именно в, вот в вот в этом разряде дальше, конечно, их будет больше на уровне следователей, а, там будет переаттестация, там будет намного больше людей проходить Ну і також за вашою інформацією, ось нові поліцейські працюють. Ось ми бачимо соцмережі, які заполонили селфі з новими поліцейськими, там гарна форма, все. Але чи справляються люди з тими завданнями, які, які перед ними стоять? Адже ви самі говорите, що це дуже відповідальна, дуже складна так. і дуже напружена робота. Чи всі усвідомлюють а -а. ось той тягар, який вони на себе беруть? Ну. Те люди, с которыми я общаюсь, это, ну, обычно такие вот более социально активные люди, они, да, они понимают именно ответственность, потому что в том же Киеве на данный момент у них, по-моему, около 86% уровень доверия, да, это вот, вот та, та реформа, что произошла в Грузии, только там это в рамках страны было, у нас пока в рамках тех городов, которые поменялись, то есть люди, в принципе, ответственность свою понимают. А проблемы возникали, возникают и будут возникать. Вопрос в критическом проценте адекватных людей в той или иной службе. Взятки берут везде. И надо понимать, что всегда найдется паршивая овца, которая сделает что-то не так. А я общался, ну, поскольку я являюсь директором инвестиционной компании, я общался а, с инвесторами, со своими, по этому вопросу не в отношении, как бы просто так, в общем разговоре. А, ну, вы знаете, вот нам завидуют, потому что полиция США это уже те люди, которые а, в реализации своих прав зачастую переступают за рамки закона. Эти люди, вот они еще там в Киеве, Фацевич выступал и говорил, что они еще ни разу оружие не применили. А, поэтому, в принципе, они завидуют то с точки зрения, что эти люди еще мотивированы, они четко пытаются там как-то выполнить закон и так далее. То в, уже в тех странах, где институт полиции развит и устоялся там конечно с этим возникают проблемы да ну все мы знаем с этими не в европе это есть и в сша это есть и так далее полиция это карательный орган в любом случае то есть любить ее не обязаны она должна выполнять свои функции по закону вот все что от них требуется естественно у них возникают проблемы естественно у них возникают проблемы в том числе и из-за того что они еще не опытные у них возникают проблемы, в том числе вот, во, во Львове, например, это было по, на прошлую неделю уволили 11 сотрудников, пятерых там, по-моему, за драку, в, хотя они не были на службе, за драку в состоянии алкогольного опьянения в баре какого-то, двоих за взятку, двое заснули. І один, ще при э, е, нарушив закон, перевищив свої поволомочі. Тобто, в принципі, ація буде ті, і он буде ті постоянно. Це буде просходити завжди. Но вопрос: либо це система, либо це єдинічний случай. Дякую, Егора, за цікаву бесіду. Наш ефірний час добігає кінця. Будемо сподіватися, що ця реформа дійсно відкриє нам шлях до нової поліції. І щось таке змінить у нашому суспільстві. Це була програма Погляд. Не перемикайте. Далі маємо для вас ще багато цікавого. We'll